Добрый день, сегодня у нас в работе Range Rover Velar АКПП ZF8HP70. Владельца автомобиля беспокоили вибрации при езде и пробуксовки во время переключения передач. Пробег 177 тысяч километров. После вскрытия трансмиссии мы обнаружили изношенные фрикционные стальные диски, также износ ступицы С и ступицы Е. Выработка на зубьях солнечной шестерни. Износ барабана Д. А с полным ремонтом и ценой данной трансмиссии вы можете ознакомиться в нашем телеграм-канале.